Всем привет, ребят, вы на канале Глеб. Сегодня суббота, 28 или 29, не помню. Вот приехал я от друга. Вот сестра моя сидит в окно, смотрит. Вот. Короче, был сильный ветер у нас, сорвало ветку. Вот ветка лежит. Мне вот это вот надо вот испилить. Ну хотя бы не сегодня, может завтра, послезавтра. Ну пилить. Ветка большая, ее хрен поднимешь. Вот. То есть она тяжелая. Вот. Вот папа приехал на машине. Вот. Ну вот как-то так сейчас буду, короче, рубить. И все.